Слуги Кремля. 60 минут – это журналистика или пропаганда? Не знаю, пропаганда, но если я работаю на российское государство, всегда есть заказчик. Каждый эфир на российском телевидении – это сплошной обман, полный токсичности и злобы к демократическому миру. Лично я считаю более реалистичным путь Третьей мировой. Ну, потому что, зная нас, зная нашего руководителя Путина Владимира Владимировича, зная, как вообще здесь все устроено, это невозможно. Ну, то есть, нет вообще шансов, что мы просто сложим лапки и скажем: ой, вы знаете, не получилось. Российская пропагандистская машина годами разжигала ненависть к Украине. Этой страны не должно быть. И мы сделаем все, чтобы ее не было. Главной задачей лживых недожурналистов была подготовка граждан к полномасштабной войне с Украиной. В телеэфирах пропагандисты рассказывали о вымышленных укрофашистах и неонацистах, которые якобы захватили власть в Киеве. Абсолютно фашистский режим. Перед началом полномасштабного вторжения одна из самых любимых ведущих Путина, Ольга Скобеева, уверяла, что российская армия возьмет украинскую столицу всего за пару дней. И Киев будет взят так быстро? 1,5-3 дня. 2 дня, а потом падение города. В больных фантазиях продажной журналистки почти вся территория Украины должна была присоединиться к Российской Федерации. От Украины останется только та часть, Львов, которая в итоге присоединится к Польше. Такие же нарративы продвигал еще один рупор Кремля Владимир Соловьев. Раз бровь поднимем, и Украина поймет все. И не надо никаких иллюзий. Возьмем Киев. Но вместо цветов украинцы встретили оккупантов с оружием. Когда так называемую Вторую армию мира вооруженные силы Украины начали разносить в пух и прах, из грязных уст пропагандистов начали вылетать угрозы о ядерном ударе. У нас два варианта. Вариант первый – оптимистичный, ядерная война, весь мир в труху. Вариант второй – пессимистичный, уровень экономического кризиса в мире такой, что Великая депрессия покажется шуточкой. Ядерными боеголовками кремлевские слуги угрожают не только Украине, но и всему миру. Особенно пропагандисты активизировались после того, как Международный уголовный суд выдал ордер на арест президента России Владимира Путина. Хотела бы я посмотреть на страну, которая по решению Гааги арестует Путина минут через 8. Или сколько там составит подлетное время до ее столицы. Так активно брызгает ядом еще одна российская пропагандистка Маргарита Симоньян. За свою грязную работу она даже получила орден от самого диктатора Путина, после чего поблагодарила его за убийство тысяч украинцев в своей гнусной манере. Спасибо вам за то, что вы мочите людоедов. С болью, с кровью, но вырываете из кровавой пасти этих людоедов наших людей. Что вы решились на это. А мы будем в этом помогать, мочить людоедов столько, сколько вы от нас этого потребуете. Руководительница лживого канала Russia Today считается одной из богатейших пропагандисток Российской Федерации. Свое состояние она заработала на продвижении рашистской идеологии и призывах оккупировать украинские территории. Россия, матушка, забери Донбасс домой. Ненавистью ко всему украинскому прославился еще один российский пропагандист Антон Красовский. О полномасштабном вторжении в Украину он мечтал уже давно, об этом он неоднократно заявлял. Мы введем войска в Украину, это наша земля. Это вот... Хрен вам, вот вам, а не НАТО. Вот прямо, даже не мечтайте. Мы отнимем у вас вашу конституцию. Посажим ее на Крещатике вместе с вами на ваших же огнях, как вы любите. В том, что Красовский и его коллеги полны цинизма и злобы, понятно из призывов убивать украинских детей. О том, как он бы сжигал и топил невинных малышей, пропагандист во всех красках рассказал в эфире лживого канала Russia Today. Прямо вот там, где плыны кача. Вот прям топить этих детей, топить. Это сказал, что, так сказать, москали оккупировали. И сразу прям бросаешь в реку с бурным течением. И там каждая, значит, изба называется
Смолякова хата. И вот прям в эту Смолякову хату прямо забивать и сжечь. Такими вот высказываниями, призывами к насилию и ненависти к украинцам российские пропагандисты должны приравниваться к военным преступникам. Ведь они ничем не отличаются от тех, кто сегодня убивает невинных людей в Украине. Российские войска начали наступление на Украину не в последнюю очередь через деятельность российских медиа. И именно с помощью государственных СМИ Путин на протяжении долгих лет промывал мозги своим гражданам и настраивал их против других стран, против стран НАТО, против Запада коллективного и против, конечно же, Украины. Соловьева, Скобееву, Симонян, Красовского и других пропагандистов должен ждать международный суд. Ведь они виновны в разжигании войны, призывах совершать преступления против человечества и мира не меньше, чем Владимир Путин. Все их грязные и полные ужаса высказывания собираются украинскими спецслужбами. И как только наступит время, доказательства их вины обязательно передадут в Гаагу. Те документы, которые на сегодняшний день мы собираем, те факты, которые мы документируем, в дальнейшем будут использованы в качестве элемента экспертизы призывов к геноциду вот этих топ-пропагандистов российских, которые обязательно должны понести ответственность за то, что они натворили.